темноте покажу вам немножко, как выглядит. Покажу сблизи, как выглядит пламя. Это пар, подсвеченный хитрыми лампами. Не светодиодными, а галогеновыми. Галогеновые лампы дают тепло и высушивают часть пара, который образуется из воды, который парогенератор расщепляет, в общем, воду в пыль. И получается вот такой эффект огня. На светодиодах не будет такого. Они не дают столько нагрева. Даже когда греющий кабель уже китайцы начали использовать, уже поняли свою ошибку, начали добавлять греющий кабель, не помогает. Все равно видно, что пар. Здесь более... Это я специально при свете снимаю. В темноте еще лучше. Вот так выглядит в темноте. Приятно, симпатично, красиво, полезно, безопасно. Кому нужно, заказывайте. Делаю на заказ. Любые размеры, комплектации. Ну еще помимо цены, что у меня дешевле, большой плюс, что вы заказываете у производителя. Я даю гарантию и техподдержка у меня на обслуживание пожизненная. Всегда помогу. Ремонтная пригодность у камина 100%, без проблем. Любую деталь можно заменить. Я уже в видео одном говорил. Здесь каждый блок отдельно, а не на одной плате собрано. Здесь каждый блок отдельно. Если что-то когда-то сломается, вынул, новый поставил и дальше поехали. А не как китайские, они одноразовые. Там плата перегорает, а плата стоит 20 тысяч рублей. Ее, наверное, даже не найти, мне кажется. Там даже лампочки не найти, если перегорит что-то. Здесь все без проблем меняется. Очень все просто. Всем спасибо за внимание. Обращайтесь, кому надо.